Мы рады видеть вас на фестивале творческих семей. Мир семьи и семья в мире. Мы веселая семья, мама, бабушка и я. Все мы в творческом полете. Только папа на работе. Мы совет дадим вам честный. И не нужно мучиться. Лишь бы было интересно, все, все тогда получится. наша команда Молодцовый Интернешнл. Наш девиз. Возьмемся за руки, друзья, ведь мы единая семья. Мы географию пока не изучали, но благодаря корням своим ее немного узнавали. Моя мама родом из Калмыкии прекрасной, где и как живет ее народ, теперь я знаю ясно. И даже Пушкин в те года, и друг себе, и Калмык писал тогда. Мой папа русский по рождению. Он врач в четвертом поколении. А у прабабушки родные живут и в Польше, и в Литве. Такое, такое вот всемирное богатство досталось по наследству. И сегодня я хочу буквально сказать только несколько слов тем, чем славится сегодня Калмыкия. Я думаю, что вы все следили за репортажами из Калмыкии, потому что 1 марта 2011 года президент России Дмитрий Медведев посетил Элисту, столицу Калмыкии. Он был в одном из магазинов и купил, как вы думаете, что он там купил? Шахматы. Он сказал так, быть в Калмыкии и не купить шахматы – это преступление чтобы ближе вам познакомиться с культурой калмыки, сегодня вашему вниманию мы представляем калмыцкий танец. Танец орла. Я бы даже сказала орленка, потому что танцевать будет Глеб Молодцов, ученик второго первого класса, а аккомпанировать ему будет его двоюродная сестра, студентка юридического факультета Санкт-Петербургского государственного университета, которая только что занятие просто вот прибежала на, а, на Калмыцком народном инструменте Домбра. Поэтому слушайте, наслаждайтесь и смотрите.